Какая сегодня красота! Я не успела снять, когда все веточки, каждая веточка была в инее. Посмотрите, еще осталось. Солнышко вышло, и все стало таять. Ой, такая красота! Такую сосну красивую я никогда не видела. Просто загляденье. Ой, какая красивая, красивая, красивая. А сейчас они падают, падают снежинки. Очень красиво. Знаете, как падает. Какая красота. Ой, какое солнце. Какое солнце, какое небо. Сегодня 2 февраля. Ночью мороз был около 20 градусов. Сейчас поменьше. Но красиво. Очень-очень.
хочет. Снег весь блестит, скрипит под ногами. Красота необыкновенная. В достатке. Она утром была. Можжевельник этот был весь вот такой вот. Сейчас смотрите, на глазах он тает. Пропадают все снежиночки. Каждую снежиночку можно разглядеть. Какая красота. Какая красота. Ёлочка моя. С северной стороны, смотрите, ничего нет, голенько. А вот с южной, смотрите, что творится. С востока вот снег и небо, а с запада и с юга там зелено. Да, с северной стороны лысенькая. Ёлочка лысенькая. О, снежиночки какие на ней. Красота. Какая красота. Почечки. Как хочу весну. Я хочу весну. Вот, посмотрите, сосна какая. Она в конце лета пострадала. Вся желтая была. Я переживала очень сильно. Но вот макушку отпилили. Теперь, возможно, будет лучше. Много сухих веток надо срезать. Так вот. Туечка какая красивая. Красавица. Красавица туечка. Туечка красавица. А лес. Лес вдалеке. Весь белый. Речка вся застыла.